Сейчас я вам расскажу об основной схеме движения на Ленинградке из 49 в 55, где находится столовая и ККЗ. Погнали! Идите прямо и чуть налево. Проследуйте через небольшую дверку прямо. Ни в коем случае не открывайте дверь. Поверните налево. Проследуйте прямо до следующего корпуса. Поднимитесь на 3-й этаж. Поверните налево, а затем направо. Следуйте прямо 200 метров. Спуститесь вниз на 6 ступенек. Следуйте прямо до следующего корпуса. Вниз. Держитесь левее. Следуйте прямо, а потом чуть направо. Цель достигнута. И, конечно же, альтернативный путь, если мы находимся на 3-м, 4-м или 5-м этаже 49-го. Следуйте прямо 200 метров. Держитесь правее. Поверните направо. Поднимитесь на 6 ступенек. Следуйте прямо мимо вьетнамцев. Держитесь левее. Поверните направо и спуститесь на 1 этаж. Поверните налево, а затем направо. Продолжайте движение. И, конечно же, альтернативный вариант. Развернитесь на 180 градусов. Поверните направо. Спуститесь вниз. Поверните направо, затем направо. Цель достигнута.